В Кировоградской области уже почти 20 лет существует милицейский санаторий закрытого типа. Остался от прежних чинов МВД. Нашей съемочной группе удалось получить разрешение на съемку. Мы первыми покажем вам эту роскошь. И расскажем о том, как нынешнее руководство МВД перепрофилирует его. Это Александровские леса в Кировоградской области. Здесь на 8 гектарах двухэтажный комплекс на 6 номеров, 25-метровый бассейн, бильярдная, сауна, баня, искусственное озеро, мини-ферма и вертолетная площадка. И вся эта роскошь не что иное, как база отдыха Кировоградского областного управления МВД времен Януковича и более раннего периода. В Європі собі чиновник такого не дозволить. Чи міліціонер? Чи я не знаю? Це це збочення, форма вже збочення. Внутрі дубова мебіль, кожані дивани, французькі натяжні потолки, розкошна сантехніка, плазмені телевізори, дорогі люстри і обої. І все це за гроші налогоплательщиків. Я вражений я навіть не очікував, що тут така шик. Дивіться просто ну яке дерево, яка якість, які кістинчики, які, які яке оснащення. Построїли міліцейські санаторії ще в 96-му году при главі МВД Юрія Кравченка, і все це время тщательно скривали від посторонніх глаз. Чим мабуть що приховувати? Ми сьогодні побачили ці розкоші, ці хороми, які тут є, що будувалося. Це просто шик. Ну це я так це для царів. Будувалося. Тут були і і кучма, і Ющенко, Янукович, і генерали були. Це все бред. Це все бред. Юрий Федорович Кравченко тут был, Микола Васильевич Жига був Белоконь Микола Васильевич був и начальники УВД. Это комендант милицейской базы. Пришел сюда капитаном, стал полковником. У него в гараже «Шкода» со служебными номерами. Ежегодно база съедает минимум 300 тысяч гривен из госбюджета, не считая трат на ремонты. Обслуживает ее 12 работников. Не пропонували вам там зверовать и в бассейн поплавать? Да, люди маленькие. Велика у вас зарплата тут? Сколько вам? На хлеб хватает. А больше? На масло, на хлеб? Ну, да как когда-то можно было і намазать, ну, в основном на хлеб. На момент съемки база пустая. Роскошь сразу бросается в глаза. Я людей... Каких людей? Каких людей? людей не бывает? Я звонил только к до своих из с Рошака. Там 30 років он в Харного Рошаке працевал. Кто-то, значит, Я не знаю, где Точи, Артемовский. Да. Активисты заявляют, на эту базу нужно пустить раненых участников АТО на реабилитацию, а бассейн открыть для местной детворы. С такой инициативой они уже обратились к главному милиционеру области. Вот команда будет, там вы не, вырезы, вы не, вырезы, вы не Активисты надеются, что в министерстве Авакова этот вопрос решат так же быстро, как решили вопрос с увольнением тысяч милиционеров, нарушивших присягу. И, возможно, уже скоро в этих роскошных комнатах будут проходить реабилитацию раненые бойцы милицейских и не только батальонов из зато. Елена Брынза, Владимир Кувакин, подробности телеканал Интер, Кировоградская область.